проектов, менеджер продуктов местами даже интерфейсы, требования, все дела. Вот. А О чем пойдет речь? То есть про стандарт. Про стандарт ниже менеджер продукта, менеджера продукта. Достаточно такая хитрая, неожиданная на самом деле, вещь для российского рынка. Почему? Потому что рынка такого не сформировался сейчас особо, то есть профессия новая Но Поэтому что он сделает, на самом деле, безусловно непонятно. Вот. Посмотрим, поэтому зачем нужен был за стандарт, что в него входит. Ну и если успеем еще то немножко про то, кто в нем участвовал, покажу буквально несколько фамилий. И откуда мы брали информацию, откуда мы черпали информацию. Кто задумался это дело? На самом деле партия сказала надо. То есть реально год назад Дазин написал указ про то, что необходимо в целях развития совершенствования системы образования повышение качества производства и прочее, выпустить 800 стандартов профессиональных, готовить описание профессии в некой структуре, чтобы оно помогало якобы там, учебным учреждениям и компаниям из бизнеса лучше понимать, чего они хотят, ожидают от структурного профессионала, чтобы возникало понимание этих самых профессионалов, чего, чего они должны уметь делать, и строить программы обучения, подготовки, подготовке всех. Вот. Вот этот вот синий прямоугольничек – это Минтруд, то есть Министерство труда российское, который, в общем-то, выступил основным заказчиком по этому приказу. По сути, указ приказ там, президента пошел в Минтруда, Минтруда взял по козырек и начал делать программу этих выпуска этих самых стандартов подготовки и разработки. Вот. В этом году произошло следующее. То есть Минтруда прошелся по всем коллегиальным там, соседним министерствам и сбросил информацию о том, кто чего хочет разработать. И конкретно в сфере спросили тоже, что вы хотите стандартов сделать в а Минконцентр положил несколько стандартов, порядка 30 стандартов в этом году. Вот. И туда попали всякие там разработчик, менеджеры проектов, системный архитектор, инженеры, стереотерапевты так далее. несколько профессий, там порядка 15. И каким-то странным образом записалась профессия менеджера и продуктов. Все пока не знают точно, почему это произошло. Возможно, точно потому, что в Минконцентре сейчас работают люди, которые, например, выступали и спонсировали предыдущие продукты они там решили, что это важная и полезная профессия, для страны, и в том числе решили, что давайте мы ее пытаемся опредметить на уровне народной страны. Вот. А на самом деле заход немножко рискованный. Почему? Потому что ну, по моим оценкам профессия таковая в России еще не сложилась. То есть есть там последние 3-4 года, когда эта профессия пытается как-то, вот особенно такие события, пытаются проговорить, пытаются продумать, понять ее рамки ответственности, кто это такой. Это предприниматель, это инженер да, это менеджер, это маркетолог, то есть пока непонятно до конца, кто это такой, вот, но в общем-то возник за на Был вариант какой? Был вариант какой, что взять все это сказать, это опять эти чуваки там государственные что-то там придумали, вот их с ними пусть делают, что хотят. Вот, я понял, что как бы, если не хочешь допускать бардака, то надо его возглавить, поэтому, в общем-то, мы решили поучаствовать в этом конкурсе федеральном, который вошел, пошел в июле, вот. И в нем выиграли достаточно такими низкими ставками по деньгам, там все очень смешно, но решили эту работу поделать. Вот. А зачем этот стандарт нужен, как мы понимаем, мы сейчас? Ну, то есть есть такая идея, что хочется, чтобы люди, которые работают продуктами, которые нанимают продукты, которые с ними работают в основном коллективе, они лучше понимали, чего от них ожидать. То есть чего от них ожидать, потому что, например, я работал с сам продуктом за последние годы там, в трех компаниях, и везде были очень разные ожидания, в а основном, конечно, такая была политерка с генеральным, а, по поводу, а вот, такой ты делаешь качественные требования, там, да, либо ты, там, скажем, отвечаешь за продукты на рынке. <coughs> как бы очень где разные позиции по да, степени ответственности, по, сложности, да, то есть всех по-разному. Вот. Дальше у вот некоторые идеальные такие вот есть идеи по поводу того, что на основе этого плана, точнее стандарта, можно потом строить какую-то систему оценок квалификации человека, что он умеет делать, что он умеет. То есть человек может сам делать самостоятельно, через помощь самооценки какой-то, по какой стандартов да, можно делать это в виде каких-нибудь тестов специальных да, и так далее. Соответственно, когда мы оценили человека, можно строить планы развития, как на уровне, там, скажем, подразделения, да, в общем-то, личные планы. Вот. Ну и самое такое наверное, интересное для нас конкретно, как для вот эти учебные программы. сейчас есть какие-то попытки, ну, где знаете, там, в сообществе российских там, IT, стартаперов, продуктологов, попытки чему-то учиться отдельными вещам, там, интерфейсам, монетизации, да, и прочее, и прочее, да, но сейчас все эти все попытки ничего не привязаны. Поэтому есть идея, что можно построить некоторую там, шкалу компетенции, квалификации и потом что-то отдельно учить людей конкретным навыкам оттуда, понимая, что мы зачем строим. Вот, Минтруда на самом деле нам, конечно, <coughs> в чем-то помогло, в чем-то там помешало. То есть а есть достаточно жесткие ограничения, потому что такой образ стандарт, как он устроен. Они предлагают такую схему, говорят, что вот, может быть в стандарте 9 уровней квалификации. То есть вы можете разметить как бы такую уровень квалификации профессии, менеджера эти продукты, например, и начать там от самых простых уровней, где не требуется вообще никакого образования, и заканчивая там академиками, которые влияют на инвестиционные решения в масштаба страны. Вот, и э, я, таким образом, на стандарте запрещено использовать было понятия такие, как, скажем, там, младший менеджер продукта, старший менеджер продукта, были такие вот, самые э, уровни и торговые функции. ОТФ – это вообще другая функция, которая так называется в, этом, в этих правилах. Ну и вот так вот выглядит стандарт с точки зрения структуры макета, с точки зрения там, того, что хочет от нас измен труда. Есть назначение цель профессии, то есть зачем эта профессия нужна, что она делает. В нее входят обобщенные трудовые функции, фактически уровень квалификации, переводя на русский язык, это вот те самые там, младшие там, менеджеры продукта, старшие, там, обычные и прочее, прочее. Вот. У них есть состав функций, которые они выполняют, и дальше под вот, каждой функцией ложится набор действий, то есть фактически не алгоритм, что он должен делать вместе. Вот. И как минимум, уже бывает в состоянии на навыками. <связать> вот эту часть я сегодня вам вообще не покажу никаким образом. В принципе, у нас есть, я сейчас там запустил в Твиттере ссылку на сам стандарт, он там, там проект сейчас 40 страниц. Вот эту пикэнку Москва вы можете найти там либо по имени Бесков. Вот. У меня сейчас он тоже есть с тобой, вот могу там его показать по щелкам, достаточно это не информативно будет. Просто его рекомендую вам полистать, посмотреть на досуге сегодня-завтра. Почему? Потому что мы должны, должны по стандарту уже сдать еще на этой неделе по своей отчетности. Но реально я еще сегодня дописываю там, вторую версию отчета, поэтому у вас реально сейчас есть шанс повлиять на этот самый стандарт сегодня-завтра. Пока я не написал отчет, его нет стола. Вот такая вот штука заявляется там, на качестве цели. Здесь у нас фактически получилось три уровня. У нас есть то, что он делает. Он управляет циклом продукта в области IT есть то, как он это делает, да, то есть, есть описание того, что, в чем он участвует, и есть на самом деле цель. здесь заявлена успешность продукта в качестве основного как бы, цели в деятельности, без а, а, связки с а, финансами. То есть не, не, сказано, что это обязательно должен быть коммерческий продукт, это может быть продукт любого рода, какой-нибудь социальный продукт в том числе. Но главное, что продукты айтичные, потому что иначе после того, как продукт айтичные, нам бы не дали вообще делать этот стандарт. Потому что это была очень такая общая профессия, которая касается всех сфер производства и так далее. Ну вот такая вот есть штука. Здесь, в общем-то, ничего особо нет неожиданного, как мне кажется, все более непредсказуемо. Вот, и а, уровни профессии, которые мы выбрали. Мы выбрали четыре а, уровня, они вот называются по макету Минтруда 4 по седьмой, то есть мы не стали лезть в академики, там, и директора компаний, и, в общем-то, не стали брать уровни, там, а, и прочее-прочее, да, то есть взяли такие уровень, которые требуют а, хотя бы с, среднего специального образования, вот, и построили некую эту линейку. У нас получилось с коллегами по исследовательской группе 4 уровня квалификации. Базовый уровень такой, как сказать, что база наиболее, то базовый наиболее систематический, наиболее часто отвечающий. Пятый уровень это обычный менеджер продукта, кто отвечает за продукт целиком. Есть позиция молчал менеджера, который предполагает, что он отвечает за какие-то части работы по этому самому продукту, но не за весь продукт целиком. Есть руководитель линейки, то есть человек, который отвечает за группу продуктов и скорее всего, еще за группу менеджеров, которые ими руководят. Вот. И специально выделенная позиция человека, так скажем, главного в компании по продуктам. Это либо директор по продуктам, либо они квартиры э, продуктов, если компания очень, очень большая и там принято такая технология. Вот Мы до конца, в общем-то, так не смогли окончательно разделить шестую и позицию, потому что по многим по точке зрения многих экспертов, это почти одно и то же. То есть, действительно, это почти одно и то же, что все компании. Если у вас не компания типа Яндекса или там, да, то у вас, скорее всего, такое разделение на четыре уровня оно будет не очень целесообразным. Вот. Но как бы простым языком следующим. Это начальник отдела, начальник комиссионной единицы, который владеет бюджетами, может принимать людей да, и прочее, прочее. А это Team lead. То есть Team lead, который отвечает за там, групп, группу продуктов и управляет какими-то своими менеджерами, которые каждый сам по себе, конечно, тоже достаточно неплохой менеджер. Вот. Дальше можно скрывать содержание функций, что входит в каждого из них. Но, в общем-то, читать, я думаю, достаточно сложно, все воспринимать. Предсказать я тоже особо не буду. Начиная с младшего менеджера. Здесь пишется слово ⁇ участие ⁇ я полагаю, что он участвует в этом самом жизненном цикле. Он помогает делать исследования, помогает делать план развития, помогает заказывать дизайн-разработку и их принимать. Ведущий менеджер, основному менеджеру. помогает продажу продукта. И одна функция, которая... Ну, я из своего опыта профессионального опыта постарался продолжить в качестве такой полноценной, что пока имеет требования требования продукта он может делать достаточно качественно целиком, не просто часто делать их целиком. Фактически идет речь о том, что человек, который раньше был каким-то аналитиком, он может стать младшим менеджером продукта, ну, очень достаточно легко, некоторый входной способ для него войти в эту профессию. Ну, конечно, не единственный способ. Дальше, а следующий уровень, это базовый, то, что называется менеджер продукта. Здесь уже описан практически полный цикл, некие стилистические представления того, что мы должны делать. Те же самые продуктовые исследования, те же самые там, определения продукта, <coughs> дизайн и так далее. План развития, заказ разработки, координация планов, вывод на рынок и продажи управления. То есть идея в чем? Здесь пока посвящена такая вещь, как управление разработкой. То есть предполагает, что ниже продукта он не должен управлять прямой разработкой, у него есть функция заказа, функция приема. То есть он может поставлять требования, может подписывать те иные какие-то там решения организационные, технические, и может их принимать. Да? И для этого, скорее всего, у него еще в идеале есть бюджет, либо какие-то полномочия в рамках какого-то какого, -то, какого -то бюджета, либо там количества людей управлять сам заказом. Но опять же, я напомню, что Стандарт делался достаточно за короткое время, буквально два месяца у нас было на всю работу. Вот. И это первая версия, которая может еще быть такой достаточно комовой, конечно, и мы с на то, что его удастся как-то обкатать в индустрии в ближайшие год-два, и потом еще поменять. И, к сожалению, в процедуре именно стандартов стандартов Минтурда не, не как-то запланировано, четким образом, когда будет происходить пересмотр стандартов и пере, как бы, пере, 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 его передел. Но, очень кажется, что это должно происходить, как мы знаем с вами, для сезонной заработки достаточно часто. Я надеюсь, что хотя бы раз в 2-3 года такое будет происходить. Пока надеюсь, что на это нет особо. Следующий уровень квалификации старший ведущий, то есть мы не смогли этих, эти роли разделить. То есть мы смотрели по российским вакансиям, которых, конечно, очень немного, по западным вакансиям. А кажется, что эти как, названия они достаточно сопоставимы. То есть, если, скажем, когда я делал параллельно стандарт аналитика системного, там было разделение, что старший это эксперт, да, в чем-то там, а ведущий это все-таки уже такой темный. Вот, человек, который отвечает за работу группы, какой-то там проектный группы и так далее, Для менеджера продукта это неприменимо оказалось, то есть кажется, какие-то понятия, там, скажем, senior product manager, lead они очень сопоставимы по большинстве, в большинстве случаев, в большинстве компаний. Ну, вот такая вот у них нагрузка, здесь еще появляются технологические исследования, то есть идея в чем, что мы, как бы, делаем продукт, конечно, мы исследуем рынок, потребителей и прочее, прочее, но в компании, у которых есть большая доля технологии, они могут еще закладывать технологические исследования. То есть какие-то деловые исследования, которые напрямую приведут как бы, к появлению фичи-продукта завтра, но нужны, допустим, линейки целиком для того, чтобы ее развивать более эффективно. <coughs> Также здесь появляются куски по бизнес планы про партнерство, по бюджет, ну и вообще направление группы как таковой. То есть человек еще отвечает не только за то, чтобы продукт был успешным, но и за то, чтобы разработчики вовремя все сделали, а да, вовремя и так далее не только за то, чтобы продвиженство делали все вовремя, но он отвечает еще за работу своих людей, которые в, в этой линейке продуктов, скорее всего, на управляют. Есть и странное, странное слово «евангелизм», которое нам, скорее всего, придется выкинуть и заменить на продвижение, просто останется простое слово «продвижение продуктовой линейки». Где-то еще о том, что этот человек, скорее всего, уже может и иметь право в личном где выступать на пресс-конференциях, на каких-нибудь там газетах, на телевидении и представлять защищать интересы линейки, продвигать ее там, личным образом. Вот, тут возникает слово программа проектов, то есть предполагается, что для того, чтобы делать линейку продуктов, там требуется программа проекта, то есть недостаточно просто делать один проект, да, там раз в что-нибудь и все. Нужно, скорее всего, координировать по несколько подразделений разного рода, и поэтому проект необходим программы. Вот, возникает слово по патенты и про активы. То есть идея в чем, что помимо того, что в компании есть продукт, для технологических продуктов очень важна такая штука, как патенты. Ну, по крайней мере, на Западе. В России с этим пока очень, конечно, спорно, поэтому скорее есть какая-то гипотеза, что в России это пригодится. Но по-хорошему на уровне линейки уже полезно управлять патентами. Вот. И по поводу активов, то есть в чем, что я думаю, что ни для кого не секрет, что в готовых компаниях есть такая тема, как покупка технологий, покупка команд, покупка продуктов. Для того, что, чтобы происходило, надо мониторить. Да? То есть мы конкурентов, надо мониторить, какие доступные ресурсы на, на рынке, активы и э, какие-то выдвигать идеи потому чтобы их покупать поэтому предполагаю что этот, этот товарищ у нас имеет право доквор идеи выдвигать для своего руководства и говорить давайте мы купим такую вот компанию <связать> вот ну и замыкающий уровень этот некий у нас топ-топ так скажем уровень аля топ-менеджер который отвечает уже за работу отдела который отвечает за все продукты целиком в компании называется профилем продуктом вот, отвечает за процессы и отвечает за исследование новых рынков. То есть, наверное, конечно, это опасно отдавать науку только такому же да? но исследование новых рынков, оно зачастую требует, как мне кажется, бюджета, как я знаю. То есть у вас нет существующего продукта, да, но вам нужно, нужно то новые рынок, потому что вам нужно хватать продукт расширять. Какие-то продукты умирают в этом появляется какие-то появляются новые, чтобы появлялись новые, нужно будет вкладываться. Поэтому этот человек, он, он обладает бюджетом и возможностями для того, чтобы делать самые заказы, само исследование. Вот. Ну, в общем-то, и покупка активов, то есть уже он не просто выдвигает эти идеи, эти активы, а он может собирать эти активы приобретать. Опять же, получается, скорее всего, защищает эти идеи у топ-менеджера, если он не топ-менеджер. Но, в общем, у него для этого есть полный полномочий. Как-то так, достаточно мало, мало функций с ним остается. Причем здесь есть такая загадочная функция, которую мы там пытались несколько раз обсудить, обсудить с разными коллегами. Так только ну, мне было понятно, что куда не в целом но есть на уровне действий, я могу показать. Вот, небольшой списочек того, как бы, кто над этим всем занимался. Тут видно, что у нас есть достаточно такой разнообразный, разношерстный перечень компаний. Есть компании, которые занимаются обучением, такие, как, вот, скажем, наша школа и там, компания Дима Безуглова. Остальные компании чисто, чисто продуктовые, те, которые занимаются там, продуктовой разработкой. Вот, поэтому вот тут есть даже, даже не российские компании, как ни странно. Эти люди так иначе участвовать в разработке стандарта, за что я большое спасибо. Вот. Ну, источники, просто небольшой слайд про а то, что мы смотрели в качестве источников. Мы готовы стандарты никаких не нашли, мы плохо искали, конечно, да, да, минус нам. Но вот а, такие вот есть консалтинговые компании, профессиональные организации, которые, в общем, публиковали какие-то материалы свои, там, своды знаний, там, попытки какие-то обобщения знаний публиковали. Мы на них опирались, смотрели, читали эти статьи. Вот. Но ну, в общем-то есть стандарт стандарта. Сейчас, если у нас осталось время, можно посмотреть эти текст стандарта. Скажите, сколько осталось у нас минут. национальные обязанности, Еще Ну так что ведущего, есть почему Да, связано, с тем, что от нас не требует, чтобы функции типа не между уровнями. Попробуйте эту тему строить, вы строите да, то есть у них функции разные. И если это одна и та же функция, то называть ее по-разному, то образом. в одном случае обеспечение, а в другом случае управление. стали просто на уровне. Но я, конечно, с вами согласен, что особенно там небольшие компании, где там всего один доллар, у меня это, в принципе, конечно, не просто появится. Вопрос там, в целях такая основная цель заявлена обеспечение роста качества. Вот рост, как, как мерить качество? Вот это же наверняка цель чего? Ну, в цели вообще, то есть основной целью там действия продуктов, да, является роста. Тут я примерно говорю, на ну, первом слайде. У нас есть продукт, сейчас вот такая на новом виде, да, что он отвечает Аскорпица, что управляют для того, чтобы... А не качество да. да. вот, как мерить успешность? Даже, ну, поскольку есть рост, значит, можно как-то измерить до этого и после этого. Ну, что по этому поводу есть как раз моя презентация с предыдущих всяких конференции про то, что обычно успешность меряется в доле рынка, в количестве инсталляций, в обороте компании для некоммерческих продуктов, таких, как уже социальные ночок, типа количество инсталляций, а количество военных пользователей, возраст и прочее. Какой-то метрик для продуктов он не конечно свои. Когда планируется завершение заработка стандарта таких для да? Ну, стандарт уже разработан, более того, у не подписано предварительное заключение, оплаченное, в субботу, точнее сбор, опять же вчера. Я сейчас доработал отчет, чтобы там снимает с сцену или чтобы он как бы снова, мы будем начать, и стал, Поэтому буквально делать для жизни. Вот, и я показывал, сейчас он на лист, могу специалисты а а Можно там, просто или по чтобы прочитать, и... да. Я слышал, что в его разместили. Да проблематично. А когда, а может быть просто, да. Давай попробуем. Давай там тебе ее Может, показать вопрос, в принципе, задумать вопрос. <м asteroids> я используется да. эти продукты, это, это очень мы ну, скажем, что это ресурс, говорит, в этом момент не может быть самого. А как это будет использоваться? смотрите, с точки зрения всей этой истории про стандарта, была идея про то, что базовым как стандартов правителям люди, которые пишут множество инструкций, детские вакансии. Тут надо сказать договор, что, скорее всего, для менеджеров продуктов это полпакое основное движение, потому что менеджеры продуктов люди очень редкие, пытаться организовать деятельность истории вакансии, то сказать, ребята, у нас будет пункт требований, а этом то есть одному из них, да, и кто-то обычно делает это, и не хватает, поэтому пишут туда что-то достаточно разные вещи, и люди приходят очень разные, пытаются говорить про эту самую работу. Вот, поэтому есть такая идеология от труда про то, что мы использовать стандарты, стандартах, не знаю, в наших инструкция в тестах вакансий. Вот. Когда я управлял активом, нас была такая штука, как модель компетенции, ну, то есть описывали уровень развития человека, для того, чтобы он мог что возникали вопросы, какие я работаю кем-то на данной позиции, как, как мне как мне узнать, я могу там отвечать за большие вещи, там, да и получать больше денег. Поэтому мы разработали такую модель компетенции, там, четырех уровней всегда в отделе. И, в что то более лично для отдела, чтобы люди могли а понимать, что они отвечают, они он могут расти, чему они учатся. Вот такой штук, поэтому я тоже рекомендую, и можно вас использовать. Вот. И, в общем-то, возможно, будет появляться дальше а, какие-то достаточно а, программы обучения, образования, но это, как очень, очень нависиологом, то есть реально, где-то можно через 2-3 года на курсах как-то об этой профессии и дальше это сделать. Вот. Сейчас, на мой взгляд, из всех вузов, которые что выпускают, близко к этим продуктам, это меньше продукта, это только лучше, как связи с бизнес-проматикой. Все остальные курсы, они очень, достаточно, далеки от этой профессии. Вот. Я очень верю, что есть еще была использована как официально создание учебной программы. Скажем, мой коллега Дима Безумный сейчас ведет вебинары, курсы по управлению продукции. Вот. И надеюсь, что наши следующие там, работы, они будут играть следующий стандарт, и говорить о том, что мы не просто как приступал на да, а работаем, да, вот мы пытаемся на перед федеральной работы, по методу финансового суда. Вот это так. То есть в итоге, конечная цель, что можно было получать диплом, а при указанном, да, в да, ну, знаете, почему вообще я за эту взялся, я более того сказал сам себе, что даже если мы не выиграем конкурс, мы пытаемся сделать какой-то там стандарт. И для того, чтобы мы в индустрии делали то, что мы делаем сегодня сейчас, то есть мы договорились о понимании профессии. Мы лучше понимаем профессию, иначе мы потенциально не меньше конфликтов в работе, да. Какой-то мы ну, там тестировщик, кто-то еще говорит, вот, вы сделали то-то, там, да, все что есть что-то, а кто-то не собирался. с Почему? Потому что просто он ожидает. То есть мне кажется, должно влиять основное достаточно по должно влиять на бизнес проектов, должно влиять на успешных продуктов, ну и, собственно говоря, в принципе, на российский рынок получается продукты. Должно быть, на мой взгляд, больше продуктов, которые Время, Влияние, кажется, небольшое, я думаю, но есть, да, это возможность можно ассоциировать, но я то, что вот тут есть большие вопросы, потому что если предприниматель, то на Западе, как ни странно, это тот стандарт, который на Западе еще сейчас существует в целом месте, То есть такое ощущение, что просто люди не решились и не дошли до того, чтобы пытаться компенсировать предпринимателя. Что нужно делать для того, чтобы он там будет слишком Вот, если спросить, кто дойдет, то это дойдет, ну, как бы, дай бог, я бы не очень верю, можно автоматизировать. Более того, есть дискуссии в индустрии, по поводу, большая суть дискуссии сводится к тому, что это такая бумажка бумажка Конечно, да? человек сходил, конечно, подтвердил, что он какую-то конструктуру послушал, но если ты почитал, не знаю, там три тома, то говорит о том, что ты будешь делать успешный бизнес. То есть, нет прямой связи. Вот давайте я покажу немножко там кусочки мяса, то есть какие-то детали по стандарту, как Вот о чем я бы как-то возгласил, про то, что входит в понятие «правильный контроль». Достаточно формальная ситуация, но, тем не менее, это некое правонарушение, которое нужно начинать оттуда. Вот, достаточно разъемный по количеству страниц, поэтому, если вам удастся сегодня-завтра, вы свободно пишите что там, в я думаю, что, что сейчас покажу вам контакт.